знаю, кто это. Кто там? А, вот. да? Перегонщик. А теперь убегай. Я тебе честно говорю. Что ты веришь? И короче, ты получишь. Давай, короче, ладно. Попиздим с тобой. Все, стой здесь. Не будь. Ну что? Не, остановись, давай, поговорим. Ну, и что ты мне... Стой здесь. Что здесь, нахуй, я тебе говорю? Че, турной, блядь? Давай, снимай. Че? Верил тебе, да? А прикинь, сейчас через пару минут... О, это классно. Чувствуешь? Ну, нормально, что-то. Сейчас еще не докурил. Покурю. Что-то будет такое. Стояк, а ты что здесь? Да, снимай, чё? Да, я иду. Все нормально. А че ты убегаешь, а? Слышь? Лошар, че ты убегаешь? Давай. Снимай, что это мне нужно. Сейчас ебал на фильм. Ну, снимай. А кто ты убегаешь? А что здесь? А? Иди сюда. А че ты убегаешь, мам, а? Ну, блядь. Ты еще вот это?